У нас прямой эфир Украина, место Днепро, Церковь благодати. Сбираемся разом, чтобы помолиться, почитать Слово Божье и по этому Слову помолиться. Сегодня у нас 27 сентября, 27 января, и без всяких выходных понедельник, начало трудовой недели. Мы встречаемся в 8.00 и приветствуем друг друга. Начинаем день. Вот э, важно проснуться, это не только когда глаза открыты, а пробудиться внутри, пробудить, пробудить мысли, пробудить чувства. Да, как мы расправляем наши плечи, утром просыпаясь, там, вот так вот и заботимся о нашем внешнем человеке, подходим к зеркалу, идем умываться, там у каждого свой утренний оцион. И мало кто обращает внимание на то, что у человека происходит внутри. А ведь это самое важное: изнутри человека, из сердца человека исходит либо благословение вот, то, чем мы каждое утро наполняемся путь спасения, и идем этим путем, или проклятие это. Человек ушел от Бога, проклятие. Благословение это через Иисуса Христа человек возвращается к Богу. Этим путем Господь нас ведет. И сегодня я приветствую всех, кому эта тема интересна, у кого есть жажда по слову. Мы сегодня читаем Евангелие, приготовьте 16-17 глава и книга Хроник, паралипоменон 2, 34-35, заканчиваем, завтра заканчиваем эту книгу. А со мной вместе в эфире я э, дождался, что у вас очень много уже. Ну ладно, я прочитаю. С нами первый э, Олег Демиденко, семья из Германии, Андрей Чумак, Павел стефана Виктор Барский, Татьяна Крутенко. Добрую ранку, церковь, благодать, благодарит за то, что вы подписались на канал, ставите лайки. И тут даже есть три карточки, на которые можно сделать пожертвования, приношения, добровольные, добровольные, без принуждения, без манипуляций. Только если вы считаете, что наш труд, он чем-то вам полезен, поддержите нас. Андрей Игоревич, Владимир Добранков, всем, Виктор Дзюнич, семья драгоценная наша, Кривой Рог, Юрий Николаевич, Андрей Головатюк, Владимир Ларичкин, Кирилл Нафриенко, Володя Кужухин, Григорий Воловей, Олег Волошин. Сергей Кармазин, братья колонии номер 94, Сергей Стрижный, Саша Соломаха, Михаил Бондаренко, Сергей Кураж слушай, Сергей Калинин, вчера было день рождения, мирных суток всегда нам желает, братья и сестры, Кристина Тюшевская молится, добрую ранку вместе, Юлия Стрижная, Влада Колосавца, Юлия Глушко, Людмила Чумак и все-все благословенные Богом братья и сестры, приступаем, приступаем к Слову Божьему и потом молимся. Вот такой, такой, такой порядок, молимся по Слову. 16 глава начинается с притчи о неверном управителе. Неверный управитель, как только он узнал. Вот с первой стиха написано, и сказал же к ученикам своим, один человек был богат, Имел управителя, на которого донесено было, что расточает имение его. Где-то недавно мы уже читали про расточение имения. Блудный сын забрал все наследие, которое ему принадлежало, и расточил с блудницами, с товарищами и, и, и опустился до уровня, до уровня, кормился со свиньями. Здесь описывается человек, который у которого тоже был богатый хозяин, и который дал ему в управление, а вот он это все, это все, как это, проворовался, обокрался, расточил, в общем. И когда он понял, что у него это все однажды отнимется, как отнимется наша жизнь, вот есть, смерть она все у человека отнимет, и когда мы, вот Бог открывает нам истину о Христе, о вечном Его небесном Царстве, о том, что наша жизнь на Земле не заканчивается, что мы возрождены к новой, к вечной жизни, мы начинаем думать уже не, не только о земном богатстве, которое оно отнимется. Любые таланты, способности, человеческая слава, человеческая власть, тираны, империи, все заберется однозначно у всех. Вот заберется. И человек, вот, которому это открыто, который это осознает, который рожден от Бога, он начинает уже трудиться не на себя только, но и на небесное, на небесное царство. И написано, приобретайте. И я вам говорю, похвалил Господь этого неверного правителя за то, что он разумно поступал, начал трудиться на будущее, так и мы, наше будущее. Знаете, для людей самая большая неопределенность будущее, для верующих людей. Будущее, вечная жизнь. Когда оно наступит, от нас сокрыто. Нам тут подсвечено там, один день, например, и больше Господь не позволяет знать. Но мы верим в то, что нас ожидает небесное, вечное царство и мир с Богом на небесах. Это после смерти. Но что нам делать здесь, на этой земле? Спасение имеет два таких аспекта. Уверенность в, нашей, в нашем спасении и в нашей миссии что теперь нам надо приобретать друзей для небесного царства вот здесь. И я говорю вам, 9 стих, приобретайте себе друзей богатством, неправедным, чтобы они, когда обнищаете, приняли вас в небесные, вечные обители. Вот там вот друзей. На небе надо приобретать друзей. Всем, кому мы служили, кому проповедовали, Евангелие будут с нами на небесах. И верный в малом, в земном, верные в малом. 10 стих, во многом верен, а неверный в малом, неверным и во многом. Итак, наша земная жизнь, она является таким вот некоторым испытанием, как мы употребим ресурсы, которые Бог нам дал, таланты, время, деньги, все. Куда оно все уходит? В какую сторону? Мы легко тратим деньги там на чайку кофе, которая стоит ну, недешево, да, недешево и какие мы делаем приношения, когда мы участвуем в деле милосердия, в деле Божьем, в деле благовестия. Вот сами подумайте и увидите, что мы тоже зачастую похожи на этого неверного правителя и расточаем. Но надо опомниться, прийти в себя и вернуться. Также здесь есть у нас что еще? «Прича о богаче и нищим. Один человек был богатый, одевался в парфиру 19 стих, каждый день пиршествовал блистательно, но не делился, не делился. Был Лазарь нищий, именем там, да, э -э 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 -э, именем Лазарь, который лежал у ворот в струпьях и желал напитаться крошками, падающими со стола богача, и псы, приходя, лизали в струпья его. И умер один, умер и другой. Умирает и богатый, умирает и бедный». И здесь как бы смотрится, что в этой притче написано, что якобы богатый попал в преисподнюю из-за того, что он просто был богатый. Не потому, а потому что те ресурсы, которые были у него, как неверный неверного правителя, надо было делиться. Надо было делиться с таким, как Лазарь. Вот человек, в котором производит Дух Святой спасительную работу, он не останется, он не останется... Бездушным, холодным по отношению к боли другого человека, как сегодня церковь. Она участвует. Евангельские общины очень сильно и активно участвуют в помощи людям, которые терпят бедствия от войны. Они делятся, делятся и словом, и делом, и кормят, и раздают, и помогают. И, несмотря на все претензии, там мы раздаем там людям и кормим, и они все равно. А почему мне это мало? А почему? А как вы. А? Я буду жаловаться, да. там, Люди есть очень сильно ожесточены. Но церковь все равно продолжает, продолжает эту работу. Такой урок мы должны извлечься. В 17 главе здесь мы много есть, много всего читайте подробно и внимательно. Я бы хотел обратить внимание на 10 прокаженных которые получили исцеление, и где же 9? Господь задает такой вопрос: А где же? Где же 9? Ведь все же, 17 стих, тогда сказал 17-17: Не 10 ли очистились, получили исцеление, получили благословение? Где же 9? Один иноплеменник самарянин вернулся, поклонился. И это и есть спасительная вера. Есть люди, которые вопрошают Богу, получают то, что просят, и забывают. Нельзя забыть. Надо напоминать себе путь спасения. Он простой, чистый, ясный, э, понятный. Да, вот. И надо все время, каждый, каждый день возвращаться ко Христу, взирать на него, через него смотреть на события, которые происходят в этом мире. И тогда в сердца сердцах будет рождаться и любовь, и радость, и мир, и благотерпение, и вера. И благость, и все же необходимое нам для жизни, и не только для нашей, а еще и чтобы мы могли делиться и с нашей семьей, и в общине, и с обществом, с людьми, которые нас окружают. И Царство Божье, когда фарисеи искушали и испытывали Иисуса, он когда же, когда же, когда придет Царство Божье, 20 стих. Иисус сказал, не скажут, вот оно здесь или вот оно там. Ибо Царство Божье внутрь вас есть. Прежде всего, Царство Божье это духовная составляющая. Начинается в сердце человека, в отношениях с людьми. Царство Божье как внутри нас, так и между нами. Между нами Царство Божье происходит. Это Господь говорит, потому увидят, что вы мои ученики, что любовь моя пребывает между вами. Признак Царства Божьего – это правильное отношение к людям, любовь к людям, любовь к Божьему творению, к Божьему Соклинцу творения, которое испорчено, которое изуродовано грехом, которое непослушно Богу. И вот давайте посмотрим, 34-35 глава, 2 Паралипоменон описывается царство царь Осия, один из самых лучших царей, наравне там, с Давидом, да, вот что он сделал, восстановил богослужение, отбросил всех идолов, сокрушил всякое нечестие в храме и восстановил работу храма. Вот в 8 стихе написано, 18 год своего царствования, он по очищении земли и дома Божьего, повелел вас воз, возобновить дом Господа Бога своего. Вот, вот чем надо заниматься. Прежде ищите Царство Божье и правды его. Остальное мелочи жизни тоже наладится в центре. В центре нашей жизни Иисус Христос и путь спасения, по которому он, он нас ведет. И мы хотим привлечь, вовлечь людей, хотим делиться с людьми, хотим служить в первую очередь это этим делиться, делиться словом, а потом, ну и делом, как подкрепление нашего слова, да, и словом э, надо любить, и истинную, и делом. Давайте вместе и друг за друга помолимся. Отец Небесный, мы благодарим тебя за то, что ты слышишь и отвечаешь на все наши молитвы. Просим тебя во имя Иисуса Христа, чтобы война в Украине как можно скорее закончилась чтобы наши воины, защитники вернулись домой живыми, здоровыми, к мирной жизни. Чтобы наши союзники, они могли еще больше нам помогать. Укрепи нас, Господь, всех. Церковь Твою наполни силой Святого Духа, Твоей радостью, любовью и миром, всеми дарами, всеми плодами, Господь. Чтобы мы были светом для этого мира и солью для этой земли. Благослови людей, которые в страданиях сейчас терпят бедствие, пошли им утешение. люди, которые выехали за пределы страны и помогают Украине и помогают Твоей церкви. Благослови Господь, дай им все необходимое для жизни, для благочестия, для счастья. И пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа, любовь, в Бога Отца и общение Святого Духа да пребудет со всеми нами, и Божий народ скажет Аминь. Будьте благословены хорошего и мирного вам дня, водительства Божьего.